Всем привет, с вами Санек. Сегодня мы проходим уровень под названием The, как там, Ligenting. Вот. В общем, погнали. Подписывайтесь на мой канал. Кстати, Юдикмак называется. Ну, это мой. Лайки набирайте, просмотры, как всегда. А то под тем видео я уже смотрю 74 или 76 просмотров. Подписывайтесь также на канал Данила Яромилова. Ссылки, к сожалению, опять не будет, но в следующем видео она уже появится, наверное. И пишите 6 комментариев. Да, так мне никто, наверное, не напишет. Ну, в общем, погнали, что ли, проходить этот чудесный, прекрасный уровень. Не обращайте внимания на заднем плане телевизор. Если слышно это, не обращайте внимания. Вот зачем я там? Там нужно было нажать. Блин. Пятки.
Я вернулся. Всё. Прервемся на том моменте, где я буду уже на шарике. В общем, я уже почти у шарика. Вот такое было видео. Надеюсь, оно вам понравилось. Ставьте лайки, пишите комментарии. Хотя вы так не будете никто писать. Ну, а в общем, с вами был Юдик Мак. Всем удачи и пока. Подписывайтесь на мой канал. Да. В следующем видео я буду, наверное, играть либо в GTA, либо снимать обзор про Geometry Dash. Ну, в общем, все, пока. Подписывайтесь еще на канал Данила Яромилова. В общем, все. Всем пока.